Всем привет из города Якутска. Ну что, сегодня у нас с вами суббота, 18 января 2025 года. Тут пункт выдачи Озона. Забрал я там. Пультик заказывал к телевизору. Тут вот старый что-то перестал кнопки нажимать. Ну что, сейчас у нас 3-й час. Эти труба как пыхтит. 3-й час, суббота. Люди, многие сегодня решили отдохнуть, посидеть дома. Вот машины стоят. Даже как бы без чехлов этих, без Наташ. Но, видать, они поедут. И все они заведенные. Потому что нельзя их, конечно, на морозе оставлять. Ну что, смотрите, тут какая-то... что-то закоптилось у него. А этот вообще памятник уже. Памятник превратился. Заморозило его конкретно. 40 градусов сегодня на улице. Небольшой ветерок ощущается, из-за этого как 47 градусов, минус 47. Ну, за счет ветра. Сейчас вот я тут вам панорамку сниму, специально сюда забираю, чтобы как бы вид был на улицу Дзержинского. Смотрите. Вот улица Дзержинского. Это очень транспортный такой. Движуха здесь все время. Все время движуха. Ну и мы немножко прогуляемся. Покажу вам я первые недели Нового года 2025. Как все выглядит. Вот здесь, кстати, скверик вот этот обновили. Тут был какой-то магазин, его снесли. И, соответственно, такие лампочки прикольненькие поставили. Так, ну что, надел и перчатки. Знаете, как я учился снимать, ну, на смартфоне кнопку пуск нажимать носом. Просто тычите носом и вместо пальца все. А так невозможно вообще с открытыми руками ходить, вообще невозможно. 40 градусов. Несмотря даже, что у нас сухость такая, как бы говорят. Ну, уже в Якутске там типа влажности нету, поэтому холод ощущается как-то не так, как там, значит, где-то там. Ага, значит, ну, вот попробуйте приедьте и походите там при минус 40 хотя бы, да, походите, ощутите, как вы тут будете вообще дышать, как вы будете вот, без одежды ходить и так далее. Попробуйте на ощупь на своей шкуре, как говорится, эти ощущения холода. Так, быстренько переходим. У нас всего лишь 15 секунд дается. Всего лишь. И тут такой лесок. Кстати, прикольный. Высадили. Это улица Федора Попова. Здесь вот находится Алмаз-Аргентбанк. Потом у нас ресторан японский. И еще какие-то заведения. Я уж не знаю. Точно. Ну, что-то находится. Так. Вот тут рядом тоже в таком же стиле домик. Вот, смотрите, Наташа у него наверху. Кстати, снимаю я до того момента, пока у меня телефон не замерзнет. Это возможно всего лишь делать минут 5-10. Дальше он уже, телефон
замерзает, аккумулятор у него просто обрубается. И, как вы знаете, литиевые аккумуляторы, они при холоде вообще не хотят никак работать. Минусовая температура для них это все катастрофа. Вот я тут зашел в переулочек небольшой. Здесь у нас водоканал, какая-то ихняя точка. Это дом тут с этим шлагбаумом. Ну, сейчас везде стараются шлагбаумы ставить, как бы отгородиться от посторонних машин заезжающих. Но не знаю, как вот зимой эти работают ли ворота вот эти поднимающиеся. Может что-нибудь обледенеть там в двигателе у него, замерзнуть и все. От этого шлагбаума ноль толка. Так, тут, кстати, сделали какой-то заборчик, смотрю. Раньше я просто проходил, а сейчас заборчик сделали. Так, хоть тут проход сделали. Это уже хорошо. Так, это дом на улице Федора Попова. И как мы видим, машины все вот, большая часть под покрывалами. Вот смотрите, тут целая автостоянка у них. Но тут еще двор хороший, как бы, да, сказать. Он отделен у них. И в принципе места для всех машин хватает. Некоторые вот эти вот покрывала подписывают, чтобы никто там не стащил. Видать, существует воровство этих Наташ. Поэтому водители, соответственно, как-то маркируют свои покрывала. Вот, сейчас мы с вами вот тут вот пройдем. Надеюсь, я пройду здесь. Вот тут вот мандарин, кстати, проводит утренники какие-то и там детские развлечения. Там есть у них возможность поесть, как это сейчас модно говорится, фудкор. Фудкор. Так, здесь приходится вот так вот проходить. Ой, ё-моё, тут бы мне не улететь, а, слушайте. Цирк, да и только. Циркач. Сюда можно пойти. Кстати, давайте сюда сходим, но тут сложно проходить. Повожу я вас по таким дебрям. Я думаю, кому-то будет интересно. С этой стороны это налоговая находится у нас. А мы по тропиночке вот здесь идем. Здесь вот этот вот канал. Он там когда-то бывает по весне растаивает и что-то там течет. Но раньше, если этот канал был, он действительно по нему текла вода там как-то, то сейчас его, соответственно, перегородили там со всех сторон. И водичка, она просто как бы собирается, но уже не в таких количествах. Вот. Так вот. Можно снежком похрустеть, вот так походить, морозец почувствовать. Такой якутский, сибирский, конкретный. Вот мостик, видите, да, сделали, чтобы можно было проходить. Мне, кстати, надо будет зайти там в один магазин. Я сейчас до него иду. Но я иду не вот по туда, не по улице Губина, а вот вам показываю такие вот пути, дорожки.